На до нас прийде просто Фейсбук завалений питаннями. І просто люди не вірили в те, що ця зустріч таки відбудеться. Дивіться, хто до нас сьогодні прийшов. Щоранку на каналі 1+,1 плюс один аромок Якобс запрошує гостей. Машина равнодушних таксі Невигадана історія про те, як з непоступливої пацанки вона перетворилася на дбайливу матусю. Тімая вша сонце Коуч головного проекту, один плюс один голос країни Діана Арб'єніна. Щоранку на каналі один плюс один Кави Якобс Запрошує гостей. Поэт, музыкант, философ, автор. Больше 150 песен, а еще профессиональный филолог. Диана Арбенина в гостях с неданку за день. Доброе утро Доброе, еще доброе. Безумно приятно видеть. Оптимизм, ну так и блещет. Или все-таки это какое-то актерство? Какое же актерство? Я на самом деле полна оптимизма и занимаюсь совершенно не свойственным мне делом. Это какое? Ну, слушаю голосам, слушаю сердцам. И это, конечно, поверьте, мне очень тяжело. Диана Арбенина, еще раз напомню, уже выступает в качестве тренера-коуча на новом телепроекте ⁇ Голос Украины ⁇ который не за вами будет в прямом эфире с не... Телеканал 1 плюс 1. Я уже хочу, чтобы все было только у за 1 плюс 1. Диан, вот у нас Константин Миладзе был недавно, он музыкальный продюсер ⁇ Голос Украины ⁇ Он сказал, что, в принципе, когда вы будете сидеть вот спинами да, и выбирать людей, для него не, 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 не важно. Эстетика не важна, как выглядит человек, сколько лет ему? Главный голос, главный талант. У вас какие критерии? Ну <с> дело в том, что ну проект на самом деле отбор уже идет. Э, и это не секрет. Э, понятное дело, я вам ничего не расскажу о том, какая у меня замечательная команда и кто в этой команде. Но это, это очень сложно, потому что э, бывают такие несовпадения голоса и внешности что, в общем, диву даешься, как же в этом, извините, маленьком, хрупком человеке такая голосина. Поэтому нет, тут эстетика влияет, безусловно, но она уже постфактум, потому что ничего сделать нельзя. У нас есть очень четкие, очень четкие правила игры, то есть мы слушаем голос, мы человека не видим. Если я нажимаю кнопку, значит он со мной, а если он хорош, но я почему-то не сориентировалась, допустим, и не решила что он мой, и не нажал, а то человек уходит вне зависимости от того, как он выглядит, вне зависимости от того, как он пел. Вы будете вести и представлять э, жанр рок в этом Нет. проекте? Я прошу прощения, что вас перебила. Я действительно играю рок-н-ролл, и я так буду делать всю жизнь, но я сюда пришла не для того, чтобы э, про пропагандировать именно рок-н-ролл, uh -huh. потому что, по большому счету, талант может быть в любом жанре. И неважно, кто что спевает. Uh, и неважно, кто что пропанует. Ну, в общем, короче говоря, неважно, на самом деле, в каком жанре человек поет. Главное, чтобы вот здесь было. Ну и голос, чтобы был, безусловно. Диана, Арбинина, которая с удовольствием уже начинает изучать украинский язык. Непогано лягает. Непогано? <laughs> Непогано лягает. Ну... ну да, я еще знаю, я вас витаю. Это когда, э, ну да, когда человека, ну, вот я принимаю в команду, говорю, говорю, там, часто говорю, я вас витаю. Толі і що буде. Діана Арбєніна в гостях «Сніданок з 1 плюс 1». Ми перервимо нашу бесіду, але ранок ще не скінчився. Це означає, що ми будемо продовжувати насолоджуватися Аром Максимитом Яковсом Нарх. Діана Арбєніна, відповідь на питання ваші. 4-9-4-11-9-4. Код міста Києва, номер 44. Мережа Фейсбук «Сніданок з 1 плюс 1». Коротко новини ТСН «Лідія Таран».